Почему сюда нельзя посадить 20 человек? Интересный случай из нашей практики. Руководитель решил из обычного офиса на 8 сотрудников сделать переговорную на 20 человек. Стол поставили, 20 человек поместились, но вентиляция осталась рассчитана на 8. В итоге людей стало больше, чем в 2 раза, а воздуха больше не стало. Поэтому при изменении планировки важно смотреть не только на количество рабочих мест, но и на возможности вентиляции. Потому что разместить 20 человек легко, а обеспечить им комфорт – это уже совсем другая задача. Мы знаем, как это сделать. Если у вас есть такая потребность, звоните. Все ссылки в шапке профиля.